привет! Вы на канале Саша Мамаша, и вы смотрите вторую часть мастер-класса по пошиву детского платья по своим размерам. Ссылку на первую часть вы найдете в описании, а мы продолжаем. Теперь будем вшивать молнию. Для этого предварительно мы немножко ее открываем, у меня молния потайная. Мы вот так открываем, фиксируем здесь пальцем, здесь немножко натягиваем. И вот здесь по верхней границе вот этих фиксаторов мы ставим себе метки на одной линии, чтобы они были у нас. Вот так. А здесь по линии горловины на платье, это у нас середина спины, мы должны тоже себе сделать метки, чтобы их было видно с лица. Теперь будем прикалывать молнию к платью. Вот она у нас лежит лицевой стороной наверх. Это наша середина спинки. Мы разгибаем наш заутюженный вот этот сгиб. Вот так. Молнию открываем. Берем вот эту часть и лицевой стороной накладываем зубчиками вдоль вот этого сгиба. И прикалываем. Но внимательно совмещаем вот эти наши метки. Верх горловины и метка на молнии. Совмещаем и прикалываем, либо приметываем. У меня молния слишком длинная, я ее буду пришивать не до конца. Поэтому я здесь тоже сразу себе сделаю метку, немножко закрою и сделаю метку, до какого уровня я буду ее пришивать. Вот так. Эта сторона готова. Теперь делаем то же самое с другой стороной. Готово. Далее можно либо прометать предварительно, либо сразу пришивать. Также на этом этапе мы можем сделать проверку. Мы закрываем нашу молнию и проверяем. С лицевой стороны смотрим, совпадает ли наша линия вот этой вот горловины. Пришиваем молнию. Для этого используем специальную лапку. Здесь прошиваем чуть дальше, чем метка, которую мы ставили. Далее нам нужно зашить оставшуюся часть заднего шва. Молния у нас закрыта. Детали мы скололи булавками. И теперь выполняем шов. Используем тоже лапку для пришивания змеек, чтобы вот здесь максимально близко проложить строчку. И начинаем мы шить от нашей метки, которую мы делали. Булавки постепенно будем вынимать. Готово. Теперь будем обрабатывать горловину. Для этого раскладываем платье вот так на столе, отгибаем молнию и накладываем лицом к лицу нашу обтачку. Делаем все точно так же, как мы делали с проймой. Единственным отличием будет то, что с двух сторон у нас нужно вшить змейку. То есть вот эту линию мы должны совместить вот с этим швом, чтобы зубчики остались вот тут вот внутри. То есть шов мы будем прокладывать с этой стороны от зубчиков, вот здесь. Я сначала сколола булавками, а затем приметала обтачку. Затем булавки убрала, вывернула, застегнула молнию и проверила, чтобы все было хорошо, чтобы линия горловины по спинке сзади была ровная. Пришивать я буду при помощи все той же лапки для пришивания молний, потому что здесь нужно максимально близко подойти к зубчикам. Прошили, вытащили наметочные нитки, и теперь нам нужно точно так же, как и по пройме, срезать лишнее, оставив где-то примерно 3 мм, как и там. Единственное, что здесь нужно срезать еще немножко вот эти вот уголки и излишки молнии. Вот, то есть мы можем срезать вот этот излишек и немножечко на уголок, но тоже не подходя вот сюда. То есть оставляя здесь тоже примерно 3 мм. Так, срезаем по горловинке. Срезав лишнее, выворачиваем. Хорошо выворачиваем вот эти вот места. И теперь нам нужно заутюжить и точно так же зафиксировать вот здесь по плечевым швам нашу обтачку. Шов в шов с лицевой стороны. Теперь прокладываем прямую строчку здесь вдоль линии горловины по самому краю. Я опять буду использовать лапку для пришивания молний, и я немножечко сместила положение иглы, для того, чтобы было максимально близко проходила строчка к краю, и чтобы мне было удобно ориентироваться вот на этот край лапки. Я начинаю не от самой змейки, а отступив примерно сантиметр, потому что возле змейки очень такое плотное жесткое место, лапка может там забуксовать, и поэтому может получиться некрасиво и неопрятно. Готово.
Вот такой получился шов по самому-самому краю горловины, тем самым зафиксировав нашу обтачку. Вот как получилось. Горловина, пройма сзади. И нам осталось обработать только низ платья. Для этого мы загибаем ткань на изнаночную сторону по намеченной линии, по переснятой с выкройки. И закалываем булавками. После этого делаем примерку и смотрим визуально, все ли правильно и хорошо ровно ложится. Если все хорошо, проутюживаем. Я буду обрабатывать оверлоком, ориентируясь на вот этот заутюженный сгиб. Сразу во время обработки я сравняю вот этот вот припуск, то есть его величина будет везде одинаковой. Вы видите, что здесь немножечко она увеличилась. Во время примерки, пока мы мерили, мы увидели, что на боковых швах немножко этот наш отворот надо еще немножечко приподнять. И нам осталось только зафиксировать этот наш нижний припуск. Я буду это делать швом козлик, вот здесь вот, аккуратненько, чтобы с лицевой стороны ничего было не видно. Вот так получилось, вот этот шов. Так он выглядит с изнаночной стороны, а вот это вид с лицевой стороны. И теперь платье полностью готово. Это вид сзади. Вот я показываю ближе, как у нас получилось. Какие мы сверкающие. Замочек сзади. Ну, покружись еще. Ну что, нравится? Да! Ставьте лайки и подписывайтесь на канал Саша Мамаша. А на сегодня всем пока. До новых встреч!